Вас вызвали по поводу съемки, да? Нас вызвали, да, что подозрительные люди что-то снимают, вот мы подъехали. Да? Ты царь? Вы царь? Царь во дворца. Ходи то, делай сюда, царь во дворца. Да, на нас вызвали, смотри. На нас. Прикольно. Это по-любому кто-то из жителей. Молодец, спецсигналы включил. Вот они могут сюда заезжать со спецсигналами. У них вот горит люстра и все. Да, я не могу ему противоречить, чтобы он не проехал. Вот полицейские не могут. Добрый день. Добрый день. Скажите, пожалуйста, что здесь снимаете? Вы активисты? Да, вообще общественная деятельность. Что за общественная деятельность? Как А называется? вот сотрудник нас знает. Здравствуйте. Да, понятно, что он знает, я интересуюсь. Пешеходами. Пешеходами? Нормально все у вас? Да? Все супер. Ну, конечно, угрожал мужчина задавить его. Давить? Слушайте, а можете вы нам посодействовать? Вот через дежурную часть броните для подозрения. А кого? А, вы здесь будете просто работать, совместно с ними? Конечно. Вы не клеевничаете? Да. Кто-то из жителей вас вызывает? Да? Из жителей кто-то вызывает? Вы снимают? А снимать же у нас в общественном месте нельзя, правильно? Я передал, не знаю. Вас вызвали по поводу съемки, да? Нас вызвали, да, что подозрительные люди что-то снимают, вот мы подъехали. Вообще, на самом деле, здесь была подозрительная машина, тонированная, Ford Focus. Можно предоставить вам фотографии. Вопрос, где мы ее сейчас будем искать? Если будет, Она за домом. Куда? Она за домом, она припарковалась туда. Сейчас посмотрим. Если она припарковалась, могла туда проехать. Я понял, ладно, если что будет, звоните. Все, спасибо вам. До свидания. Вот это вот полиция. Вот отлично все, по-моему, да. 3780 со спецсигналами. Красавчик. Красавчик. Вообще местные жители сказали, то, что мы что-то снимаем здесь. Ну вот такие вот. И вызвали полицию. Сразу бывает. Они пока не нарушают. Что? Где? На пешеходной зоне? А вот знак висит. Пешеходная дорожка. Пешеходная дорожка, пожалуйста, сдайте назад. Знак висит там, видишь? Вот знак, видите? Пешеходная дорожка. Там знак остался, заезжали. Мужчина, вот, вы не имеете права заезжать же, ну посмотрите. Мы вызвали уже ГИБДД, ждем эвакуаторы. Хотите штраф, оставайтесь, заезжайте. Давайте штраф. Ребята, он хочет штраф, хочет заехать. Ну дальше не проедете. Ну вы спросите у них, можно ли проехать. Вы не можете к пешеходам ехать. Вот здесь машины стоят. Где машины стоят? Проедете. Они уже уезжают, мужчина. Вон там место для парковки есть. Вон место для парковки. Вот парковка, вон парковка. Место для парковки раз, вон там дальше. Паркуйтесь, как положено. Где же остановка? Вот знак пешеходной дорожки. Вот видите, женщина уезжает, мужчина. Покиньте, пожалуйста, пешеходную дорожку. Получит парковочное место. Вот именно. А, да, устроим соревнования. Кто вот Женщина, тут пешеходная дорожка, здравствуйте. Ну, а тут вот видите знак, нельзя заезжать. Поэтому, да, пожалуйста, уезжайте. Мы не штрафуем, мы просто просим уехать. Спасибо. Спасибо большое, спасибо. Вот видите, женщина проявила сознательность, уехала. Может быть, вы тоже проявите сознательность? вызывайте ГАИ. Не, мы не можем, вы не нарушили ничего. Вы под знак еще не проехали. Понимаете? Вы сейчас не нарушаете. Но если вы дальше проедете, вы нарушите. Да. Но там выходит пешеходы. Но уже колесо на въезде. Понимаете? Вы что, давить будете пешеходов, что ли? Ну, к вам вообще претензий никаких нет. Но дальше вы не можете проехать, потому что там пешеходы и запрещающий знак. Ну, то есть для вас. Просто мы вас информируем. А сейчас вы ничего не нарушили. Почти. Не, ну он не заехал же за знак, смотрите. Почти, колесом. Нет, ну вот знак, вот он не заехал, он ничего не нарушил. Я ему В принципе, говорю... можете машину здесь оставить. Да.
Но тогда они не смогут, наверное, проехать Наоборот, нам помогут, чтобы это Да, служебно, да. Просто женщина уехала, она говорит, ну сюда заезжаем, сюда. Просто она не знала. Какой? А въезжать сюда можно, если пешеходная дорожка, вон знак висит? А? Какой знак? Здесь? Ну, а вот этот знак не смущает вас? Вот он. Понятно. Можете давить человека, пожалуйста. Это ваше право. Зеленый мужчина, будете давить, стой тогда, мы сейчас заснимем все. Давай. Как только машина нас коснется, мы вызываем ГИБДД на нас за наезд. Мне кажется, мужчина как нафизер. Глаза мне пристально смотрел, да. Нет, нарушение. Зачем? У вас нет нарушений, зачем вам ГИБДД? Дальше он тоже не поедет. Вы можете прямо здесь машину оставить, если не будет нарушений. Кстати. Вот прямо здесь можете оставить. Он сказал, там знак есть, остановка разрешена. Но попасть на него можно только через пешеходную дорожку, через знак. дорожку можно, конечно. Полицию вызывают? Да. Пусть вызывают. Ну, он же не знает, что мы просто стоим и все. Да. Ну, он хотел наехать. Он так сказал, выражает? Да, он сказал, что я хочу проехать сюда. Он сказал, что он мне сейчас задает. Он сказал, что будет ехать сюда, он согласен штраф оплатить. Но тут вот странный народ у нас. Вообще. Я плачу штраф. Здесь человек стоит, какой штраф тебе? Не знаю, почему ДПС уехали, Марина спрашивает. Нас гаишники? Да. Но они, смотри, они уехали, они сказали, что они типа на ДТП здесь. Они здесь на ДТП стоят. Нет, ну он как бы, он же ничего не нарушил. Ну, вот, Так он сейчас собирается ехать туда, Коля. Он машину может спокойно оставить, вот прям вот здесь, Да. ничего ему за это не будет. Да. А он вызывает себе полицию. Ну, пусть вызывают. Вон женщина уже припарковалась. Какой знак? Здесь? Зеленый, ты видел там знак «Остановка разрешена»? Нет, конечно. А где именно? А как вы туда попадете? По тротуару? Так вот же, По вот пешеходной знак, зоне, да? какая-то. Тут нельзя кататься на машине. Мужчина. Вот знак, смотрите, пожалуйста. Понимаете? Здесь ходят люди. Здесь на машине не надо кататься. Ну, шлагбаум, видите, Зачем мы делают объясняем вам какой-то очевидные знак. вещи? Я не понимаю. Зачем? Вы там остановка разрешена, дальняя парковка и знак парковка. А вы людям, проехать можно только здесь. Пройдите, посмотрите, вот парковка официально. По, там не проедете. по пешеходной дорожке проехать надо? Вот, а там парковка. А вот вы, знак а на люди дорожке. приехали в магазин, да? А вот, посмотрите, отовариться, а вы тут стоите и Пойдемте вот посмотрим. этот Вот, цирк. посмотрите. Давайте Вот, посмотрим. нет, вот смотрите, вон парковка и знак парковка. Там Вы без видите? спор можно куда-то ехать. Там не Хорошо. повезло. Есть там, хорошо, там есть знак, я не Всё. отрицаю. Этот знак, как вы объясните. И что? Он запрещает здесь проезжать. А как проехать туда? Ну, не по пешеходной же дороге. Значит, два взаимо... Смотрите, раз парковочное место. Нет, секундочку. Вон тут Парковка два, есть? можно прямо здесь оставить машину. Где он стоит, он не можно. нарушает. Он не нарушает. А что, он хотел дальше проехать? Да. Хотел, конечно, Ну там парковка. Ну, Там ну, можно ну, а мы проехать, пешеходы. там Вы дорога видите, есть. что похоже на Бельмондо. Хорошо, Не только надо. вы это, не снимайте меня, потому что я имею право вас попросить не снимать меня. Вообще, Согласитесь? кто может услышать? Вот я вас попросил, не снимайте меня, пожалуйста. Царь? Вы царь? Царь во дворца, царь во дворца. Ходи то, делай сюда, царь во дворца. Корона не жмет? Так. Не жмет, понятно. Сейчас полиция приедет. Давай, пойдем отсюда скорее. Сейчас Сейчас два полиция. раза сегодня полиция приезжала, они уехали. Все, Бельмондо покинул нас. А мне кажется, он с семечкой лузгал, да? А зачем мы полицию вызвали? Мы разрешали вам? Давайте без ментов. А мы им разрешали полицию вызывать? Вы никто такие вообще, вы не срали, что вы не разрешаете. Если положите, пойдете и паркуете там все, остановить вопрос. Вокруг дома есть объезд. Вот, Там- идите.
если он ничего не нарушил, он не заехал на нас. Я серьезно говорю, можете объехать вокруг дома, там заехать. Там остановка разрешена. Ну вы видите вот знак регламентирующий, установленный по регламенту знак, пешеходная зона. Здесь нельзя ездить. Люди ездят. Но люди ездят, вы видите, вот активисты специально вот занимаются вот, чтобы вот не было здесь правонарушений. Это незаконно улицы пригораживают, понимаете, дело? Слушайте, вы мне что хотите сказать, видите знак? Вижу. Я понимаю, что будет здесь стоять инспектор там ДПС, остановит вас, оштрафует, вы заплатите там штраф, все прекрасно. Но на данный момент вы видите знак установлен, поэтому как бы Ну, там-то остановка разрешена, понимаете, когда туда попасть. объедьте вокруг дома. Вокруг дома, пожалуйста. Здесь можно объехать вокруг Не будем дома. ставить парковочное место. Мы вам сказали парковочное места и объекты. А вы это напрягаете. Он сказал, что он царь, сейчас холоп. Сказал, что он царь. Он скажет, что он царь и планирует Ладно, не провоцируйте граждан без комментариев. Поэтому как бы знак установлен, ничем помочь мы вам не можем. Тем более проехать здесь, где пешеходная зона. Все понятно? Что вам непонятно еще? Я вам еще раз говорю, идите вокруг дома. Уйдите от проблем. А улицы законно перегораживают? Что мне сейчас теперь сделать? Конфликт вот 15 разрешить? суток ему сделать. За что? За то, что они хулиганством занимаются. Каким хулиганством? Самоуправством они занимаются. Самоуправство? Напишите заявление, если вы считаете, что они занимаются самоуправством. Если они в чем-то ограничивают ваши права. Давайте напишем заявление. И фамилии, все, чтобы это самое тоже были. В общем, мужчина требует, чтобы нам дали 15 суток, потому что мы перегородили улицу по его. А какое заявление, смотрите, пешеходная дорожка. Правонарушение с нашей у стороны нас, какое? Прямая трансляция. Ну, ребят, вы тоже Мы как бы попросили. не инспектора, не ДПС. Так мы же не штрафуем никого. Зачем вы ограничиваете его свободу? Мы просто Мы ходим. подъехали, Если он мы хочет ограничиваем. проехать, да? Мы там стоим, он по нам поедет? Я понимаю, что вы пресекаете там правонарушение, да? Мы ему сказали, что у нас прямая трансляция, а вы будете нарушать ПДД, потому что это пешеходная дорожка. Пожалуйста, отъедьте назад. Он сказал то, что он царь, что он вызывает каких-то холопов. Я царь. Это вы мне сказали, что я царь. Говорил, что он царь, ребята. Вот. И то, что он никуда уезжать не будет. Вот. И вызывает полицию. Мы сказали, что вызывать полицию ваше право, но если вы проедете чуть дальше, вы нарушите ПДД. Пожалуйста, вы думайте об этом, и все. Он говорил, то, что проехать сюда можно, вот, то, что можно парковаться. Мы ни в коем случае не нарушали права мужчины. Вот, и не совершали никаких противозаконных действий. Я думаю, это надо в объяснении сейчас написать, Вот именно. как ты и сказал. Мы нарушаем его права. Ну что за обман? Считаете, что он нарушает, да? Вызывайте ДПС. Пусть А мы вызвали Мы ДПС. нас проехали, Они не ушли. вызвали, они когда я сказал, что полицию вызывают, они говорят, сразу уходим, говорят. просто вы поехали на О, здравствуйте. Я вот заехал там, да, в магазин. Она ко мне подходит, камеру мне подходит, это нормально? Покажите видео. У меня есть видео, есть. Покажите, где я сувала камеру в машину. Я тебе покажу. За клевету поедешь в отдел. Показывай Ты мне видео. угрожаешь? А почему ты врешь полиции? Где ты камеру в машину запихивала? Хватит врать. Кто ты вообще есть? А ты кто? Почему ты Человек. врешь полиции, что я тоже Ты человек? подходишь здесь, Я тебе камеру в машину не сувала. Почему ты обманываешь? Витя, Под он... машиной бросает желтый за движение под машину, а потом ты говоришь, что тебя там на... Кто бросился? Я сказала, что вы заезжаете на пешеходную зону. Тут было вообще? Я тебя снимал, ты меня снимал, я с вами стоял здесь полчаса, что вы мне рассказываете? Вот сейчас Он был, но он при полиции врет, что я камеру в машину засунула ему Нет, не и под буду. колеса Потому что бросилась. ты под колеса кидаешь, я видел. И у Где меня я кидаюсь? есть. Прекратите лгать, Не полицейский прекращу. мужчина. Не прекращу. Царь номер 2.